Привет. Привет. ты не твой папа. Не твой папа. Дедушка, ч ж папа-то? Да нет, вот не настолько старый. Да? Ну, значит, папа. Папа, значит. Я сразу, как он родился, я сразу убежал, думаю, чертой матери воспитывать. Все равно же ничего не вырастет. Оно и не выросло. Правильно я говорю? Юля, доброго вечера вам. Оля оля, ое! Здорово! Здорово, здорово! Как ты? М -м? Как ты? Прекрасно! А ты как? Прекрасно? Прическа мне твоя нравится, такая очень стильная. А в, стиле, в, стиле, в стиле КГБ Белоруссии. Ты сам не из Беларуси? КГБ. Да вот я приезжаю там в гостиницу к ним, а у них, знаешь, как у нас в советских временах, всегда при любых гостиницах на первом этаже возле ресепшена, как тогда это называлась администрация, обязательно сидел какой-нибудь КГБшник и читал газету. Но в советские времена у них прически были советские, а сейчас у белорусского КГБ вот такие, как у тебя. А вы военным работаете где-то или на парашюте? Жечь военным. Служу я военным, а не работаю. А, реально? Ну, конечно же, в Пентагоне работаю. Нет, серьезно. Серьезно, у меня и пропуск есть. Сейчас покажу. Нет, нет, я же в разведке украинской. Серьезно, это электронный пропуск, но в отдел украинской разведки. Вы, типа, в Украине? Нет, в Беларуси сейчас. Под прикрытием. А, типа, вы за Россию или за Украину? Я за Америку. Что дурак, что ли, за Россию быть или за Украину? Я просто в военном летном училище учился. Где? В Краснодаре. Коллега, коллега. Ну, я танкист. А? Я танкист. А? Ничего себе, прикольно. А у вас какой рост? Метр восемьдесят два. А у вас? Метр семьдесят пять. Ну, это же в российских самолетах регламентируется рост. А у нас, в общем-то, это не очень важно. Так, у танкистов же, наоборот, низкий рост должен быть. Это в советских танках. А в американском танке там неважно какого-то роста. Хоть двух метров. А как метров? вы по американской разведке работаете, в английском знаете? Я же работаю на украинской, на российской и на белорусской земле. Мне не надо. Мне надо знать русский, английский, русский, украинский и белорусский. Это я знаю. Разумеешь украинский? Ну да, понимаю. А ты говоришь по-украински, ты мне, мне такие нужны. Ну, к нам, на службу. Сколько платят? Немало, от десятки в месяц. Долларов? не рублей же. Да, кто это? В смысле, на русский перевести миллион рублей где-то, да? А я не знаю, какой у вас там курс доллара. У вас же там доллар отменяют в России. Ну, сейчас рублей 98, ну, 100 рублей доллар. Ну, да, тогда около миллиона. Да. Ну, так что? Так, пойду, конечно. А, а ты надо? на, на чем учился летать? На чем учился летать? На ту 154. Так это же гражданский самолет. Ну, на гражданке у нас сейчас просто практика. Сначала на первом курсе гражданка, а потом военный были, Там сушки какие-нибудь были. А ты на первом курсе учишься, да? Нет, вот сейчас на втором уже. Вот сейчас у нас практика летного. у нас военные кинули на тихое самолет, когда на военных. Ну, истребители а, на Су-57 У вас есть в учебе, в работе Су-57? В да. практической работе для курсантов? 15-17 штук у нас. В училище? Да, да их всего вот. в российской армии штук 50. О чем ты? Нет, вот завезли нам новые самолеты. А куда их Су-57? Су-57? Да. Су-57 с Владивостока их привезли. У нас всего, по нашей информации, в российской армии их ну чуть больше 50. И что, есть, вам а и да, вам, да. училище, привезли 15 штук. О, знаете, самолет еще Diamond есть. Даймонд 40, NG, Tundra. стол, Почему ты это Это хорошо. А откуда у вас Су 57? Су-57 вот с Владивостока недавно привезли. Ну Воз это тот, это, который, который Пакфа, да? Пакфа -пак который? Ну, пятого поколения. И у вас 15 штук на училище? Нет, 15? Нет, 15 это всего. Их а, а, училище штук 15. А сколько же у вас вообще парк училище? Сколько всего парк? Парк авиационный. Ну, если uh, yeah. uh, no. 45 даймондов, 17 этих, 60, 70, 80, еще большие uh -huh. ну, у нас Ан-2 еще стоят старые, ну, но... А, у вас стоят и Ан-2, и Су-57 одновременно, да? Ну, Ан-2 они как эти, понял, они как э, кладбище, короче. Uh -huh. ну, музей типа. Ну, типа, да. Ну, я не знаю, самолетов 80-90, наверное. 80-90, а где у вас аэродром? Где они паркуются? Вот, да, в Краснодаре. Прямо в городе, что ли? На территории, территории училища. Ну, хорошо, я проверю твои слова. Так что, работать с нами будешь за деньги? Конечно, ну, давайте. Телефон оставляй, пиши здесь. Так. Дронари. Ракетчики украинские. Возразумил, <с> да купали таких, стоить их. 15 су 57 на их училище что я дуже сомневаюсь дуже дуже прямо дуже дуже